1000 есть, мне еще 1500 в этом видео нужно, ребята, набить, чтобы у нас был результат. На самом деле подбор тут немного долгий, и вот иногда приходится как долго ждать, чтобы как-то быть. Наконец-то мы дошли. Ой, на первом месте тут одни слабаки попались. Линкоров нету. А то был один раз я зашел, 4 линкора. 4. Это просто Китай не было. Там еще русский был линкор. И вот русские линкоры, я так узнал, что они есть. Бой начинается. Раньше папа говорил, что в России линкоров никогда не было. Оказалось, я посмотрел, уже вот не знаю, правда это или нет. Без проблем. 4 секунды. Враг обнаружен. Так, Слежу за целью. Смотри. Обнаружили, и мне походу кипец. Одного нашего уничтожать, нужно ему помочь. Не то такое можно просто раз попить. Ну все, я пошел мстить. Все. Поджог. Здорово, челик. Вы прикалываетесь. Я могу сколько угодно набивать, наверное. Своих почти убила, а все равно ноль. А, не понимаю, она туда. Так. Сейчас это еще классно будет. Еще 3 корабля у нас осталось. Нас 4, а их 3. Ну, сейчас будет 2. Команда противника захватила точку. Не проиграл вообще. Ни одну. Только разве что ту, которую я случайно зашел. Бронебойный. Попадание! Цель поражена!
почти добили. Один залп оставался. Всё, ну если бы, блин, у меня просто 3 килла подряд забрали. Точнее, 3 корабля. Если бы, блин, у меня получилось, я бы сейчас этим на первом месте был. Я бы много урона нанес. Почему? Этот корабль оснащен крупнокалиберным орудием. Пройдите обучение стрельбе раз... Типа у него, наверное, по 500-600 урона, наверное, будет, даже чуть-чуть меньше. 400, 300, 400 будет, мне кажется, так урон. Начнем обучение использованию снарядов. Бронебойные снаряды хороши для крупнокалиберных орудий. При попадании во вражескую цитадель они могут нанести ощутимый ущерб. Однако, если орудие малокалиберное, такие снаряды могут не пробить броню врага. Давайте испытаем бронебойные снаряды в бою. Бронебойный снаряд пробил цитадель врага. Теперь переключимся на осколочно-фугасные снаряды. Орудия перезаряжаются, когда вы переключаетесь между снарядами. Осколочно-фугасные снаряды гарантируют стабильный урон и часто поджигают корабли. Так, ага. Осколочно-фугасные снаряды подходят под все калибры, но не могут быстро нанести критическое повреждение. Дать я и без тебя. Попробуйте выстрелить осколочно-фугасным снарядом. Ну, окей, давайте. Отлично! Мы подожгли корабль-макет. Теперь используйте оба вида снарядов, чтобы потопить корабль и закончить обучение. Отлично! Обучение завершено. Ага. Спасибо. А теперь начинаем играть. Раньше было, кстати, я заметила, что некоторые корабли у меня было только 2 линкора. Русских, это то ли обновление было, что русским добавили линкор, потому что у них вообще не было их. Именно тут, в самой игре. А когда вот так вот так-то вот они были, их достаточно много было. И вообще много, кстати, кораблей вообще добавили, в общем-то добавили. Чисто я в топе. А, нет. У нас 2 линкора, у них
А, нет, у меня тут... Ах, 4. И мне тоже 4 линкора. Если никто не под... Циферка 2 какая-то, 3, а у меня 1. Что? Мушка в башне, я замечаю, медленно. Бой начинается! Такой бы мне в ванну засунуть, что вот так. Враг обнаружен. Тогда груди. Представляете, вы такие спокойные, такие, слушайте, Наша команда захватила громкий точку. взрыв, и там такой, Взял на прицел. Цель пробита. У меня вообще что ли не такое? Тут на калибрном орудии вообще не было. А, все, вот. А дальше важно. Я могу. Я пошел а после как проходился тут помазать. О, здорово. О, здорово. Отличный выстрел. Я знаю, что он союзничек мой, блин. Да ты крыса, чё? Просто хочу вот так вот посмотреть. Вот это самое главное внутри. Где он? Сейчас сколько я урон нанес, он даже шипки не будет. Он даже стрелять смысла нет, я даже не знаю. Вау, ты красиво вообще походу набрал. Не дави нога, прошу я куда и побольше доставай. Побольше ты красивый. Наша команда близка к победе. Победить.
Так. Спасибо. Ну что, можно на этом моменте с вами попрощаться. Всем пока.